Здравствуйте, друзья! Хотел бы вам представить такую штучку, как автоматическая ретопология в блендере. То есть, что это вообще такое? Допустим, когда у вас есть ограниченные ресурсы, например, браузер и интернет-соединение пользователя, то вам желательно, конечно же, доставлять ему какие-то трехмерные объекты, во-первых, либо в сжатом виде, либо же так сказать, адаптированном для веба виде. Как видите, слева неадаптированная модель, справа адаптированная модель. Автоматическая ретопология была выполнена с помощью Instant Meshes. Что это вообще за штука и как ее использовать? В общем-то, есть такая программочка, она называется Instant Meshes. Она существует как для Windows, так и для Linux, но я не беру во внимание вот эту вот недосистему. В общем, все, что вам нужно, это взять исходники и установить, если вы для винды ее используете, а если вы на Linux, вы знаете, что делать. Вам нужно просто ее найти в менеджере в своем, который вы используете. Например, можно таким образом, я на Linux Manjaro, поэтому ищу таким вот способом. Как видите, программочка даже нашлась. Я был очень удивлен, конечно, и нужно ее просто собрать. То есть она у меня уже собрана, а вы соберете для винды, просто нужно будет ее установить, только запомнить куда. Так, значит, есть такая замечательная штучка, как узнать, куда установлена программа, если вы не знаете, как она называется. И вот так вот она выглядит. Instant Meshes. То есть вот эта вот папочка, куда установлена программа, она нам понадобится. Значит, получается, первый шаг — это установить эту программу. Второй шаг — скачать блендеровский, питоновский скриптик. Так, заходим в Blender, File, Edit, Preferences, Add-ons. Здесь нам надо нажать Install. Сюда выбиваем куда. И здесь где-то должен быть наш скриптик. Как он называется? Instant Meshes, к удивлению. Здесь надо его включить, развернуть и, получается, здесь указать вот эту папочку, которую мы ранее с вами вычислили. Здесь можно скопировать, нормально выделить, Ctrl-Shift-C, сюда зайти. Все, теперь эта штучка будет работать. То есть получается 3 шага. Сначала мы устанавливаем эту программу, либо если вы для винды, то с гита берете последнюю версию ее. Потом качаете этот аддончик на расширение, устанавливаете его в Blender, и где-то он должен появиться теперь. Вот он. И здесь уже вы выбираете как бы настроечки, которые вам нужны, и, собственно, применяете их. Вот и все, в принципе.